До Слов'янська завезли 8 тисяч одиниць дитячих сумішей. Розвантаження проходило 12 грудня біля дитячої міської поліклініки. Вантаж до Слов'янська направило управління соціального захисту, мобілізаційної та оборонної роботи Донецької облдержадміністрації. Тепер справа за лікарями Слов'янська: розподілити суміші між родинами і знову народженими. Звичайно, пріоритет надаватиметься малозабезпеченим родинам та родинам переселенців. На сьогоднішній момент у нас вже 39 дев'ять чоловік. произвели на свет. Ну, они как бы по факту, они славянцы. Вот. Приходят сейчас в детскую больницу и также будут перераспределяться между детскими больницами в Николаевку. Каким образом люди смогут получить это детское питание? ну те, которые состоят на учете, вот, то есть все беременные стояли на учете после родов они продолжают наблюдаться, и им будет выдаваться, ну адресно. Отвозить будем в понедельник, по нашим амбулаториям будем обязательно распределять и все детки получат питание, потому что это помощь. Спасибо за эту помощь потому как очень сейчас сложно, особенно детям переселенца. Каким образом мамочки будут получать эту помощь? Каждая старшая медсестричка получит, потом участковые медсестры обойдут всех по месту жительства, где они зарегистрированы, это и каждая мамочка придет и получит по ведомости питания. Если у нас будет сохраняться такое количество э, деток, которые из зоны от окна прибыли, то это, конечно, очень хорошая гуманитарная помощь, которая обеспечит, тем более, э, насколько я знаю, что детки э, родители э, не получают свои детские то есть, помощь это, конечно, будет весомая. Плюс, конечно же, получат и наши дети, и семей, которые являются малообеспечены. Эта помощь будет выдаваться на два месяца, то есть мы можем выдать ее сразу на два месяца или вот декабрь-январь мы можем выдавать ее как бы два месяца. На каждую амбулаторию, согласно приказа, рассчитано количество по количеству детей переселенцев и малообеспеченных мы будем выдавать это количество питания. Малютка, которая идет у нас для деток до трех месяцев, и малыш, который мы будем выдавать, это дети, которые старше трьох місяців, отже, мами з малозабезпечених родин, мами з родин переселенців у першу чергу та матері інших родин можуть з понеділка, 15 грудня, звертатись до тих лікарів, за амбулаторіями яких закріплені, з'ясувати, чи підпадають їх родини під критерії допомоги, та у призначений час забрати дитячі суміші для своїх малюків.